Всем доброго дня. Как вы могли заметить, я немножечко пропал с ваших экранов. Тому были причины. Но я вам обещаю, что я вернусь с шумом и будем красиво наводить суету, как мы в принципе это всегда и делали. Закончил я наконец-то с выхлопом. Не с первой попытки, но сейчас меня все устраивает. Со всеми хомутами мне пришлось распрощаться. Просто и со вкусом. Все трубы заварили, и теперь это одна единая конструкция. Никаких хомутов. Ну, за исключением того, который стоит на даунпайпе. Вот. Дальше будет интересный лайв. Все, что происходило за этот небольшой промежуток времени. Не переключайтесь, будет интересно. Буду его устанавливать вот сюда. А вот так выглядит даунпайп, который я привез с России в прошлый раз. Так он выглядит. Приступаю к демонтажу. Вот такой экземпляр. Постоянно стоит на спущенной пневме. CLS 63 AMG 5.5 битурбо М157. Мотор мне очень знакомый. Номера, конечно, скорее всего стоят, не скорее всего, а точно стоят дороже, чем машина. Такой чистый экземплярчик. Как и везде в Эмиратах, позади меня красивая цивилизованная заправка, полностью со всей инфраструктурой. Но если мы повернемся назад, это просто пустырь. Пустая поляна песочная. И все. Недалеко от своего дома. Здесь у нас проходит магистраль, которая идет в Фуджейру. Очень классное место, потому что здесь очередей нету. Я обычно сюда приезжаю машину помыть. Вот, собственно, как проходит мойка. Полная комплексная мойка, включая днище. На улице сейчас 45 градусов жары. Но иногда полезно прогуляться, понаблюдать за видами, за красотами. Я иду в Days, это русский гараж. Иду забирать машину. Отдавал ее на небольшой комплект доработок, на небольшой тюнинг. И сейчас иду забирать. Вот так здесь все выглядит. А там Дубайский аэропорт. Собственно. Наконец-то этот день настал. Я еду в аэропорт Аль-Мактум, который в 60 километрах находится, забирать свой диффузор. Сегодня у нас 37 градусов, воскресенье. Агенты уже занимаются таможенной очисткой. Все работают для того, чтобы забрать диффузор и наконец-то его поставить на машину. Хочу сделать рубрика «Запрещенка» на своем канале. И
Когда я посещаю какие-то места, которых уже нет в России, которые находятся под санкциями, я буду снимать их в своих видео. Вот он, наш претендент на эту рубрику сегодня. Starbucks. Пойдемте посмотрим, что у них есть интересного. И возьмем кофе. Все как обычно, дубайская классика. Получил документы, получил таможенные документы, уже все готово. Но для того, чтобы забрать, нужно ждать как минимум 2 часа. Потому что ребята говорят: I'm sorry, system is down, come after 2 hours. Классика, дубайская классика, никак по-другому не назвать. Ну вот, наконец-то приехал долгожданный диффузор. Вот так он выглядит. Сейчас я его уже распаковал. Но хочу показать. Диффузор от M-Performance как раз под наши насадки выхлопа. Четко подходит. А мне тут позвонили пацаны, говорят, у нас тут мини-сходка намечается на заправке. Все дружно решили поехать помыть машины. И я не остался в стороне, поэтому я тоже уезжаю. Вот я приехал на место сходки. Сейчас буду всем салам кидать. В домашних условиях, бля. Чарли, ты здесь? Ты с собой ремнабор взял, да? Спасибо, молодец. Сейчас папа закрутит, мы пойдем вместе ручить. Езжай. Ну и финальный заключительный лук с диффузором. Я считаю, что получилось очень круто. Насадки сидят очень вымеренные до миллиметра. Можно сказать, это финал истории с выхлопом. Сегодня мы приехали в такое замечательное место, называется Crab and Crack. Находится оно в Амаль-Кувейне. И сегодня мы будем кушать руками морепродукты. Очень интересный процесс, не переключайтесь, дальше будем наблюдать, как это все выглядит. Проходите, располагайтесь, сейчас будем трапезничать. Накладывайте что-нибудь покушать, заваривайте чаек и добро пожаловать. Нормально, да? Все, хорош.
Вкусно покушали руками. Отсюда постоянно выкатываемся, честно говоря. Фиксируем прибыль. Сегодня на 4 из 5, а обычно 5 из 5. Рекомендую. Бомбовая еда, интересная подача. Бывает самый большой сет, который стоит 600 дирхам, приносит вот такой корабль пиратский. И в нем есть и креветки, и лобстеры, и рыба, и всякие кальмары. Вот эта тема. Ну надо прям человек 10, чтобы это заказывать. На 4 это too much. А так, да, вкусненько. Промокод Евген 10% скидка. Этот точно не попадет в видео.